Друзья, доброе утро. Начинаем снимать уже с пасеки. Такая красота у нас. Особенно когда вот выходишь с той избы. Очень красиво. Так, приехали на 66-й с Саней. Заправились уже зимней солярой. Была летняя у нас там бочка, но уже все, она на следующий год остается. Привезли кормов, соломы собакам, диван. Фу, нельзя! Сейчас я тут глушитель возьму. Ну-ка, нельзя, говорю! Так, диван с дома я приволок. Все это я уже озвучил в нашем телеграм-канале. Уже все знают, что уехали. У нас там такая движуха. Причем порой это даже что-то выкладываешь, люди там даже не столь внимания обращают. Потому что у нас там такая равноправная, как бы равноправное такое общение происходит. Просто как круг единомышленников, знаете, собрался. Кто что готовит, кто чем занимался сегодня там. Ну, интересно. Так, заходишь почитать. Вот. Так что у нас будет диван. Но он не новый, 10 лет у нас простоял дома. Ну, в хорошем состоянии. Купил новый диван. А этот сюда. Так, ну, корма, соответственно. Доехали за 3,5 часа. Единственное, за переезды переживал, потому что вчера была оттепель. Ну, и наледь там давила. И вот 3 раза речку переезжали. Задними колесами провалились, но вроде выскочил. Сейчас морозы, должно все замерзнуть. А так даже по дороге снимать не стал, потому что показать особо нечего. Тут у нас сейчас план поездки какой? Нужно путик настроить у Жеки. Он выставил там несколько капканов. Ну, еще хотим поставить в другом месте, поехать. Так что работы будет тут тоже много. Пусть потом ходит, проверяет, чтобы было чем заниматься. Нужно чем-то мужиков занимать. А так от безделья тут, конечно, с ума сойдешь. Делать особо зимой нечего, только вот дрова собакам сварить. Ну и все, собственно. Больше заниматься нечем. И телевизор. Так, по приезду я буду приобретать спутниковый интернет. Подцепим тарелку, уже все нашел. Какой производитель? Ну, вроде у мужиков на избушках все работает. Нашли человека, с ним советуемся. Отправит нам видеообзор, как он подсоединял. Все подробно. Так что будет интернет здесь. Я как бы был противник этого, но с этой связью Турая невозможно просто как-то связываться с ней, я больше не хочу. Деньги они сосут, это Турая, постоянно эти смс-ки, причем смс-ки уходят в ошибку, потом они, когда заново загружаешь телефон, повторно дублируются эти смс-ки по 3, по 5 раз отправляют, если не удалишь с черновика. Не знаю, или это сами вот эти Тураи так сделали, что смс не отправишь, а звонить вообще с него невозможно. Короче, не связывайтесь с этой связью. Много раз видел рекламу, кто делает на эту Тураю. Там тип стоит с телефоном, вот так вот разговаривает. Там, алло, да, я тут еду, да. Я, да. Вот так ты именно со спутниковым и стоишь, общаешься. А у нас это происходит вот так. У нас вот там связь на солнце. То есть ты поймал вот так телефон и голову вот так вот склоняешь туда. Алло, не дай бог тебе на миллиметр сдвинуться. Причем дозваниваешься раза с 3-го, с 4-го. Конечно, в таких условиях как бы изоляции, то ты и рад такой связи, когда там у тебя поломка какая-то в тайге. Ты рад будешь и такой связи, чтобы какую-нибудь информацию донести полезную, срочную. Но если здесь находишься на стационаре, вот, ну, то есть
ну, все закреплено уже, никуда не надо не переезжать, там ничего, да, ну, спутниковая связь не нужна там такая. То можно закрепить тарелку и пользоваться тем же WhatsApp, звонками с WhatsApp. Ну, в общем, дальше покажу. Это долго у меня предисловие. Мы с Саней уже тут больше полчаса пытаемся разобраться, как вот эти гуманники работают. Купил, мужик положил, это главное, в бутылку из-под водки, это с намеком, что на сухую не разобраться. И ни рисунка, ничего, я просто фиг знает, как ее... Я понимаю, что... Блин, как поставить? Что вот эта пружина там, допустим, да? Вот, пружина. Вот он довок этот. А как это все зарядить? Тут просто куча проволоки вот этой смотанной. Конечно, сейчас кто ими пользовался и увидел инструкцию, там сидят, угорают. Леха, да там все просто. Я не знаю, но я далеко не глупый там человек, но я не могу понять, как вот это все, вот эта канитель работает. Крутим, вертим ее, как ее тут зарядить, я вообще понятия не имею. Где сторожок, где тут... Я вообще подумал сначала, это просто проволока стянута, чтобы вот так все не болталось. Потом смотрю, вроде стальная проволока. Я понимаю, что я сейчас повод дал там позлорадствовать, похихикать. Но когда нет интернета, нет инструкции, я, допустим, не знаю, как собрать вот этот комок проволоки вот этой. Вот что это вообще? Что? Как ход мысли этого человека понять, кто вот придумал? Я понимаю, у него в голове была какая-то мысль, он ее реализовал. А как, не имея связи с внешним миром и инструкцией, понять, что он тут сделал? Кто-нибудь сталкивался вот с такой темой, кто вот взял капкан? Я даже не думал, что может такая сложность быть. Ну, что тут, ну, капкан да капкан. Что я там, не разберусь, как с ним обращаться, что ли? Тут вообще просто, я не знаю. Она вся, он вот ходуном тут вот так раздвигается, тут раздвигается. Накрутил, скинул. В коробку кинул из-под водки. Значит, разберетесь. Вот коробка из-под водки. И вот они вот так вот все тут. Проволока так намотана. Все. С этими вот понятно все было. Причем ни инструкции, ничего не смотрели, но с ними понятно, более-менее все на каком-то, ну, таком уровне, как сказать. Тут как пружина, все как срабатывает, все понятно. Так, Саня, что, еще полчаса прошло. Какие у нас новости? Никаких у нас новостей. Я понял одно. Я не считал никогда себя гением, а сейчас я себя просто... Игра такая была, помнишь, проволочки там засовывать, высовывать. Ну, да, там. китайские замки. Да, да. Вот такая же тема. Она курит в сторонке, та игра. Я не знаю, ну понимаешь, что вот эта пружина, она там в сторону, там, да. Вот это довок. Ну даже непонятен принцип, как он срабатывает. Не то, что тут как настораживает-то его. Друзья, кто с этим не сталкивался, я вам советую, приобретите одну для этого, для умственного какого-то развития, для логики. И вот он в такую маленькую коробочку умудрился засунуть их 10, по-моему. 10 капканов. Где вот проволоки все. Я вот просто склоняюсь к тому, что он сюда их толкал, они там подгинались, там какие-то моменты. Вот эти проволоки. Вообще. Просто сколько я там, 2000 на них, или сколько, я не помню, потратил.
2 с чем-то. Так их даже и в хозяйстве-то не применишь. Это бычий хер веревка, говорят. А это что? Или пожарный шланг? А это куда нам девать вообще? Что нам с этим делать? Это пойдет на крючки рыбка. Ага. Не, понимаешь, что сейчас кто с этим сталкивался, кто ими ловит, они что, да вот вы, придурки, ничего не можете сообразить. Ну да, не можем сообразить, вот не можем. Не хватает ума, чтобы довести до логического финала капкан этот. Вот эти треугольники, он вылетает постоянно там. Вот это давок же получается, скорее всего. Он должен срабатывать по этой дужке как-то раз и прижимать зверька шею. Эта пружина должна как-то срабатывать и давить. Ну как это все реализовать, это вообще непонятно. Вот, Иван, кстати, солнечная панель тут твоя лежит. Все, дошла. Ну пока до нее дело. Лишняя деталь. Вот она у меня тоже, вот она точно так же. Она вылетает постоянно. Ладно, это, видать, надо накатить. А у нас нечего. У нас нечего. Пойдем вот с этими 120-ми. А эти вечером будем всем табором крутить. Сейчас Вдруг... Андрюха придет. Вообще, кстати, не удивлюсь. Это может быть полет мысли такой одинаковый. Да может он пользовался, когда никто его знает. Да, конечно, ну. Вот, кстати, КП-120. Тут с каждым капканом я сказал, что не было инструкции. Была инструкция, но его интуитивно можно было собрать. Там все понятно. И сторожок, и как настораживается, как и предохранители эти. А, тут еще, вон, смотрите, даже варианты установки какие есть. Ну, с этим же просто он как будто заехал на проволоку вот так, на металлобазе, взял, скрутил, скидал. Это отношение просто к людям. Или люди просто привыкли к тому, что везде есть интернет, ты можешь спокойно выйти в интернет, что-то непонятно, загуглил, посмотрел, как мужики собирают. Тот же производитель, может, сайт у него есть. А когда ты вот здесь находишься, как его собрать-то, ё-моё? Ну, кинь ты хотя бы на 10 капканов в один рисуночек небольшой. А так вот мужик заехал на промысел, ему надо заниматься делом, а он сидит день-два, голову ломает, как его это в божеский вид, чтобы он пришел. Вот эта пружина, понятно, он в коробку не мог засунуть, он не мог найти коробку большего размера. Вот эта пружина-то понятно, она сюда как-то отгибается вот в сторону. Вот так она. Ну, только параллельно там. Вот она так срабатывает как-то. Как этот давок. Блин, ладно. Делаем ящики под КП 120-е. Такого вида, только вот сейчас вот эти усики я подогну и на них сделаю лопатку такую, чтобы он наступал на нее, а не проходил через них, потому что когда они вот так торчат, наверное, фигово будет железяки, когда торчат. А когда вход свободный и там лопатка будет, он наступит и сработает. На разведку уехали. Ну, следы есть, но так не очень много. Лес такой, кедрачик бы. Ну, а где кедрачи? Там чужие участки.
Там нельзя выставляться. Вон есть следочки. Вон соболек бегал. Только вот несколько елочек стоит. Сразу это, следочки появляются. Вот. Поэтому приходится нам по такому лесу искать. Ну, даже независимо от того, что мужики там где-то не выставляются, ленятся в возрасте. Все равно нельзя. Они в любой момент скажут, что они оставили специально вот этот участок, чтобы зверь восстанавливался. 100% так будет. Вот старые следы. Ну, в Кидраче повеселее, конечно. Все. Андрюхе топорище. Андрюхе на сделал. 2 На часа. На 2 часа, не на 2 дня. На 2 часа. Андрюха все топоры переломал. Дури. Как у Дури. дурака махорки. О, Вот еще один сделал Жака. будем делать потихо. Ага. Заготовки. Он даже умудрился тот железный как-то сломать. Ну, надо лому приварить. С двух сторон причем. Так. Продолжаем. Значит, ребус этот, пазл. Или как его еще называть, блин. Позвал в помощники бабку. Тут очень комфортно в этой избе. Прям очень. Какая-то атмосфера такая. Блин, приятно, конечно. Офигенно тут. Как в доме в каком-то, знаете, тепло прям. Уютно. Обустроимся, будет хорошо. Вот сейчас я сюда усядусь и буду мучиться. Офигенно тут. Мне прям очень нравится. Тут тепло, уютно. У нас у всех по одной единице. Викторович тоже пришел помогать. Андрюха в отказ пошел. Не, ну и на. Ну, бля, по-любому знает, что делать, просто молчит. Вот, мужики, кто хочет это IQ свой проверить, закажите, я дам ссылку. Вот один закажите. Ой, блин, давайте. Вот без подглядок только вот. Не гуглить, ничего. Без подглядок. Вон пальма даже с ума сходит. Руки болят. У нас есть прогресс. Я вырвался в лидеры. Я примерно понял, как он заряжается. Теперь осталось понять, как приманку вешать. Ну вот он, получается, крючок этот. И вот куча вот этих изгибов. Это вот как-то он сейчас вот так он ставится. Зверь отсюда идет. Сюда башку. Иди сюда, пальма. Сюда башку просовывает. И вот надо, чтобы как-то это все было зафиксировано. Он вот так вот тянет. Хопа. И ему башку прижало. Вроде бы так, да? Где тут все как-то... Не, ну должно прижать так-то. Ой, блин. Да он там от страха просто охренеет. Соболев. Не знаю, кто там охренеет, но пока только я. Ты думаешь, у тебя в одного руки болят?
уже просто. О. Настропалил. Вот как вот эта система сторожка. О, Андрюха, давай помогай. Андрюха, давай, давай. Тебя только ждем. Даже пальма офигела. О, блядь. Это вот пока тебя не было, Андрюха, такого не было. Так, вот это шанкер у нас тут. Бери там их много, Андрюх, что ты мою Вон там цибулку коробка смотришь? стоит, Андрюх. Вон коробка стоит, черная коробка. Что-то похожее получилось, ну, не знаю. Для чего вот эти вот все изгибы? Вот тут вот крючок вот этот зачем? Вот это такая вся конструкция. Ну, по-любому что-то не так сделал. Вот так хоть чуть-чуть что-то работает. Вот сторожок. Вот сюда приманка вешается. Он сюда тянет. И он вот срабатывает. Сюда вот зажимает зверя. Что-то, по-моему, не то. Что-то не то. Еще что-то есть. Короче, какая-то херня, друзья. Проснулись мы. Хорошо, что Саня проснулся. Все в дыму. И что-то у нас тяга не идет. Вот пошла. Судя по всему. А что это вообще было-то? Что-то ничего не понятно. Весь дым, короче, сюда херачил. И как так спать сейчас? Вообще непонятно. Тяга была отличная, все прям полыхало. Ну вот сейчас. И все равно сюда фигачит, видишь. Блин, чуть не угорели, короче. Не знаем по какой причине, но вот этот вот колодец, ну для чистки получается, он был открыт у нас. Вот ночью он открылся какого-то хрена сам по себе. И весь дым пофигачил сюда вовнутрь. Это хорошо, Саня проснулся. Или там по нужде, или что, не знаю. Все было в дыму. Блин, капец, конечно. Чуть не угорели. Капец. Просто на ровном месте. Какого хрена она открылась вообще? Никто не лазил, ни собак нет, никого. Почему открылась вообще? Вот у него там замочек, все, ну вот он, вот. А она была открыта. Никто же не лазил, как, что она открылась? Доброе утро, друзья. С утра валит снег у нас. Да так, нормально причем. У нас тут некоторые изменения. Затащили диван, собрали. Но стоять он, скорее всего, будет у нас не здесь. С планировкой вообще просто катастрофа. Где что разместить, где умывальник поставить, где вешалку, где газовую плиту. Вот, черт, вот здесь бы газовую плиту бы удобно около окна. Где умывальник, там что-то готовить, мыть. Там умывальник хотел. Сейчас этот диван сюда куда-то надо. Туда к стенке не встает. Там аппаратура будет стоять. Всякое там аккумуляторы, там солнечные панели будут туда это выведены. Не знаю, надо думать. Диван, скорее всего, будет здесь. Вот эту столешку будем убирать. Потому как если диван там, стол там, все это перегораживает. Там не подойти. Диван, скорее всего, будет здесь. Стол около него. Там какой-нибудь диванчик еще маленький. А иначе я не знаю, как лучше. Тут умывальник. Почему я его здесь хотел? Здесь хотел
теплообменник сделать, ну эту гофру, вот эту трубу, 2 витка сделать сюда и к нему вывести, чтобы вода была горячая постоянно в умывальнике. Но опять же, а когда лето, ну лето печка не топится, конечно, что я гоню. Не знаю, как вот эта фигня открылась, я вот не понимаю. Вот это колодец вот это чистить. И причем она открылась не вот так вот. Ну да, она под своим весом полностью открывается. Как она открылась ночью? Чуть не угорели, блин. Из просонья-то ничего не пойму. Почему дым валит? Саня говорит, давай это почистим от золы. Я говорю, это вообще ни при чем. Ну, она гореть будет плохо. Тяги не будет, но дым сюда не будет валить как бы. Почистил, сейчас вообще она как реактивная. А вот этот с просонья я не вижу. Духовка открытая, и вот эта канитель тоже на распашку. И закрывается плотно. Ни собак нет, никого. Кто мог толкнуть вот этот барашек? Опасная фигня, капец. Саня говорит, ему сон приснился, что кто-то в избе курит. Он проснулся, а тут все в дыму. Вот так вот. Непонятная ситуация, конечно. До сих пор не могу понять, почему открылось столько уже ночей тут провели. Снегоход опять, горшок не работает. До этого один цилиндр не работал, сейчас другой. Ну, имею в виду по сторонам. До этого ближний к вариатору не работал. Сейчас с другой стороны. Работает, потом раз что-то начинает заливать его. Сейчас свечки прокалим. Ну, еще льем дофига этого масла. Вроде как сказали, хуже не будет, но испортить ничего не испортишь. Масло такое недорогое покупаем. А дорогим маслом его не назаправляешься. Поэтому добавляем его чуть побольше. Снег чуть-чуть поменьше стал. Короче, порнографию такую. Ну, ни разу эти ящики не ставили. Не знаем, какой будет результат. Скорее всего, близок к нулевому. Сыпет ужас. Взял с собой этого бурлака. Рабство отменили. На добровольных началах. Какая хорошая елочка. Че, чай будем пить? Может, под елочку? Ну давай. Ну, покрупнее. Короче, поставили мы с Саней. Сколько? 6 капканов? Да. 6. Осваивали эти гуманники. Многозахват это быстро. Раз-раз, готово. А этими мучаешься там с непривычки. А Женя поедет завтра свои проверять. Мы сейчас пока снегоход забрали. А тут от дороги на санях. Сантиметров 6 где-то выпало. Я такой влюбленный. А все бегут. Бегут. А он не светит. Хопа! Вот это да! Стопудовый. Да. 100-очковый. 100-очковый. Так, у нас Борщевский. борщ вкусный. Позавчерашний, да, по-моему? Самый такой. Вчерашний разве? Вчерашний. Поджичка. Так, что у нас?
А это соленья есть какие-нибудь? Да, хватит, да, в принципе. Ну, там колбаску порезать еще можно. Ну. Так, все, сейчас у нас баня по плану. Снежок все идет. Мы прям как будто домами дружим. Сань, толкни дверь, пожалуйста, руки заняты. Я говорю, домами как будто дружим. Мир вашему дому.